Здравствуйте, это компания Vivo Telecom, и мы сегодня сделаем вот такой ролик. У нас сейчас на складе есть два флагмана в DMR протоколе из портативных станций. Это Hytera HP785 и Kirisan DP990. Вот сегодня мы их сравним по стоимости, по конструкции, по возможностям. Нам было самим интересно посмотреть. Kenwood, к сожалению, пока нет. Дефицит страшный. Калты тоже не хотят вести. Тем более у них появилась новая модель, похожая на 785-ю, PH890. Но когда она появится, неизвестно. Поэтому вот сегодня сравним две именно модели. Они похожи по функционалу, но, как видите, внешне они сильно отличаются. Давайте начнем тогда. Начнем сейчас сначала со стоимости в России. Подпишитесь на канал, нам это очень важно. Наша следующая цель 100 тысяч подписчиков. Начинаем. Так, давайте начнем со стоимости. Но смотрите, Hytera просит публично цены не озвучивать, поэтому я буду говорить просто о сравнении, то есть какая дороже, какая дешевле. В базовой комплектации Hytera поставляется без GPS и без Bluetooth, и Kirisan поставляется сразу со встроенным GPS, Bluetooth у нее отдельно. Соответственно, стоят они, если эта станция без GPS и Bluetooth, а это будет с Bluetooth, то стоят они одинаково. Но версию, если добавить в Kirisan Bluetooth модуль, то тогда стоимость получается одинаковой с версией Hytera с GPS и Bluetooth. Ну, то есть, фактически цены в базовой комплектации одинаковые. Единственное, что здесь GPS встроен, поэтому если вам не нужен Bluetooth, но нужен GPS, тогда Kirisan получается несколько дешевле. Если же вам и GPS не нужен, то тогда Hytera с Kirisan получается одинаковая стоимость. Единственное, здесь в комплекте идет аккумулятор большей емкости на 2400 мА, здесь идет 2000 мАч ровно. Здесь пока увеличенные емкости аккумулятора не выпускаются, здесь есть на 3400 мАч, но слухи ходят, что их поставлять в Россию не будут, а будет поставляться на 2500 или на 2600 аккумулятор. Ну, то есть на сайте потом аксессуары появятся, посмотрите. Так, теперь по поводу лицензий. Tier 3 и здесь нужно докупать лицензию. На Hytera она в 2,5 раза стоит дороже. Здесь MPT 1327 есть возможность купить лицензию, у Hytera такой возможности нет. То есть, если вам нужна MPT 1327, то Kirisan сейчас в России фактически единственный выбор, потому что Motorola ушла из России, поэтому DP4801 могла комплектоваться платой MPT 1327, но, к сожалению, сейчас недоступно. Так, дальше по этим станциям есть возможность записи переговоров на SD-карту, что здесь, что здесь. Здесь в Kirisan даже дороже эта возможность, стоит почти в 2 раза. По шифрованию есть возможность покупки AES шифрования до 256 бит. Но, опять же, для России это, наверное, не совсем актуально, потому что есть запрет на поставку такого шифрования, ну или без разрешения ФСБ вы это не поставите, поэтому здесь Kirisan даже вообще не предлагает дополнительную лицензию, по крайней мере в прайсбуке нет AES 256. Здесь AES 256 есть, но смотрите, в чем преимущество Hytera по поводу шифрования. Здесь
RC4 40 бит, только ключ по умолчанию стоит, ну то есть без дополнительных лицензий можно поставить. Здесь же RC4 можно поставить ключ длиной до 256 бит. Я сейчас продемонстрирую, запрограммирован тут один канал с этим ключом, ну то есть оно программируется. Здесь вы в скриншоте программы можете увидеть, что 256 тоже бит выбирается ключ, но он в станцию не программируется. При программировании пишется сообщение, что лицензия не активирована и ключ этот не записывается. То есть вообще остается открытый канал. Обратите внимание на это. То есть здесь с программным обеспечением есть вот такой странный нюанс. То есть вроде как есть возможность запрограммировать какие-то функции, но они не программируются при уже заливке в станцию. Так, ну и все по стоимости, пожалуй, все. Переходим тогда к функциональности. Так, давайте сравним тогда функциональность станций. В принципе, станции похожи, то есть выпускаются они обе либо в тот, либо в другой диапазон, то есть либо в двухметровый диапазон 136-174, либо в 400-470 мегагерц. У Хайтеры пошире диапазон 350-520, ну я думаю, что это не особо актуально. Количество каналов у них одинаково, 1024 канала. В Tier 3 транкинге они могут работать с дополнительной лицензией. У Хайтеры преимущество, что можно докупить лицензию MPT 1327. У Хайтеры, у Кирисана, да, MPT 1327, у Хайтеры можно сразу запрограммировать ключ длиной 64 символа, то есть 256 бит. По влагозащите они обе IP67. Здесь навигация GPS, GLONASS и Beidou. Здесь GPS и GLONASS, Beidou здесь нет, но тоже я думаю, что для России это не актуально. Преимущество вот у этой станции, у Хайтеры, то, что у нее есть система активного шумоподавления. Есть ролик отдельно на канале у нас по этой функции. Действительно, она работает отлично. Здесь же есть только в Кирисане автоматическая регулировка громкости. Это примерно как у DP4800 Моторолы, ну то есть у 4000 серии. Здесь же прямо система шумоподавления активная. Естественно, здесь возможность псевдотранк и XPT или XPT транкинг. В этой псевдотранк также есть станция. SD-карты и тут можно поставить, и, соответственно, запись переговоров тоже здесь возможно. Так, вибро есть, вибромотор здесь и здесь. Здесь он, правда, как-то слабенько работает, здесь он гораздо чувствительней работает. Так, что еще? По кнопкам программирования. Здесь 6 кнопок программирования, здесь 3. Я нахожу, поэтому 6 функций можно повесить здесь. Здесь можно запрограммировать еще и эти клавиши, например, на переключение каналов. Так, теперь по поводу поддержки в России, в принципе, я думаю, что примерно один уровень. То есть тут в России на Кирисан есть документация и есть представительство в России, и у Хайтеры также представительство в России есть. Поэтому здесь примерно паритет. По поводу еще функции прямого ввода частоты или редактирования канала с клавиатуры, и здесь эта функция есть. Тоже для некоторых это важно. Но в принципе все. Основные функции я затронул. Теперь будем сравнивать комплектацию этих станций.
Так, ну по комплекту поставки, смотрите, поставляется с одним аккумулятором, и та, и другая станция здесь на 2000 мА, здесь 2400. Оба аккумулятора литий-ионные. Дальше с Hytera идет стакан зарядного устройства, сетевой адаптер 220 вольт, клипса на пояс и ремешок на руку. Здесь, в принципе, комплектация такая же. Также адаптер сетевой, также клипса и ремешок. И вот такой вот очень мощный стакан зарядного устройства с тройной индикацией. Весит он, конечно, раза в 2, наверное, тяжелее, но сейчас взвесим. Вот такой стаканчик зарядки. 12 вольт и сюда подается, то есть можно подключить адаптеры автомобильные, ну, в прикуриватель. Есть родные и для Кирисана, есть и для Hytera. По аксессуарам, кстати, они примерно тоже одинаково представлены, то есть большое количество аксессуаров, но у Hytera даже побольше перечень. Там гарнитур побольше, но зато у Кирисана есть дополнительный аккумулятор, возможность. У Hytera пока нет, ну наверняка он появится больше емкости, потому что станция потребляет достаточно много, поэтому хотелось бы иметь аккумулятор все-таки побольше. Так, давайте для интереса взвесим тогда зарядки сначала. 84 грамма весит зарядка Hytera. И 200 грамм весит зарядка Kirisan. Но, естественно, можно и ту, и другую зарядку использовать для заряда аккумулятора отдельно. То есть пазы здесь вырезаны. Так, теперь давайте сравним сами станции по весу. Hytera весит, так, не падает, клипса не хочет, 335 грамм, 334 с клипсой. Kirisan потяжелее на 40 грамм, на 50 точнее, 384 грамма. Так, теперь по поводу конструкции давайте посмотрим. По габаритам, в принципе, станции похожи, но высота и толщина их, конечно, разная. Где-то на сантиметр, ну не на сантиметр, миллиметров на 5. Она, Kirisan, станция толще и тяжелее. Полноценная клавиатура на обеих станциях. Кнопки навигации, динамик, прорези у Hytera выведены под клавиши. У Kirisan здесь 3 отверстия под динамик, и он потише, к сожалению. Может быть по этой причине, может быть просто менее мощный динамик стоит. Одноватный здесь обещают, но звучит он, особенно в аналоговом режиме, намного тише, чем у Hytera. Так, по поводу кнопок, да, тоже в принципе здесь все у нас похоже по конструктиву. Сверху у Kirisan классическое управление, то есть переключатель каналов и регулятор громкости. У Hytera, к сожалению, ну, нам это не очень нравится. Переключение каналов осуществляется нажатием на данный регулятор, и либо можно запрограммировать сюда переключение. Разъемы антенные у станции одинаковые. SMA, но у Hytera стоит розетка, а у Kirisan стоит вилка. Есть аварийная кнопка, которую тоже можно переназначить. По креплению аккумулятора все похоже. Также отодвигается вверх и снимается
аккумулятор. Разъемы аксессуарные, естественно, разные. На той и на другой станции они влагозащищенные, но свои собственные. Да, еще, кстати, по дизайну. У Хайтеры дизайн более современный. Хайтера через дизайн Кирисана уже фактически прошла, да, вот станция PD 785 очень напоминает по конструкции Kirisan DP990. То есть сейчас Хайтера, конечно, выглядит более современно, но Kirisan выглядит как-то более строго, да. Но я говорю, как вот PD 785 ощущается она как-то покрепче, чем вот эта станция, возможно, из-за толщины, но нам, конечно, выглядит этот аппарат посерьезней. Но зато этот современней. Смотрите, по поводу, я специально станции не стал включать, скорость загрузки давайте оценим. То есть я одновременно сейчас нажму и будем смотреть, насколько быстро станции грузится. Слышали, у Кирисана сработал вибромотор. Первый, третий. Но Хайтера загружается чуть медленнее. Так, по поводу дисплея. Естественно, у Хайтеры дисплей, во-первых, намного больше, во-вторых, он по разрешению выше. Сейчас отключится подсветка, я покажу вам, что происходит еще с Кирисаном, когда подсветка дисплея отключена. То есть у Хайтеры дисплей трансфлективный, я тогда в обзоре это не сказал, то есть если и все равно читаемость дисплея остается. У Кирисана же, когда подсветка дисплея отключается, видите, абсолютно ничего не видно. Давайте я вам еще продемонстрирую. Вот таким образом, да, то есть когда светит солнце, из-за функции трансфлективности дисплея все на Хайтере будет читаться. У Кирисана же видно, ну то есть у него дисплей вообще отключен. Но когда подсветка горит, она достаточно яркая, никаких проблем быть с Кирисаном не должно. Но однозначно у Хайтеры дисплей лучше. Так, теперь по поводу навигации, да. Давайте продемонстрируем, как все быстро работает. В общем-то, что здесь, кстати, интерфейс на русском языке. Но никаких проблем с работой интерфейса ни там я не вижу, то есть все достаточно быстро. То есть на моделях младшей серии, естественно, допустим, DP480, если брать станцию от Кирисана, эта станция гораздо медленнее работает. Это все-таки флагман, соответственно, проблем со скоростью работы никаких нет. У Хайтеры также все отлично. Все работает замечательно. Переключение каналов давайте я вам продемонстрирую. Шестой, То есть, пятый. вот таким вот образом он работает. По поводу совместимости я сейчас тогда включу, Хайтера с Кирисаном работает или нет, будем демонстрировать. В том числе и с ключами. Так, ну давайте будем тогда разбираться с совместимостью работы. Естественно, в аналоге станции совместимы. Теперь цифровой канал без ключа, таймслот первый, color код первый. Смотрим, как они совместно работают. Несущие, естественно, совпадают. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Наоборот. Раз, два, три. Есть совместимость. Теперь переключаем канал Четвертый, шестой. на это у нас с ключом и шифрование Basic.
То есть шифруются только данные без тайм-слотов, без вызывных групп и так далее. Ну, то есть базовое шифрование. Ролик есть отдельный по поводу шифрования, там все подробнее объясняется. Так, ставим здесь тоже Basic. Ключ, естественно, совпадает. 40-битный он стоит здесь. Смотрим. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Станция не открывается. Теперь ставим расширенное. Ну, наоборот, соответственно, тоже принимается, но расшифровки нет. Так, дальше ставим 7. расширенное, enhanced. Ключ, то есть шифрование и параметров сигнала, не только данных. Здесь также enhanced. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Все работает. Наоборот. Раз, два, три. Работает. То есть именно чтобы Hytera работала с Kirisan, нужно enhanced шифрование использовать. Базовое оно не работает. Так, и давайте я вам продемонстрирую, что 64-символьный ключ здесь ставится по умолчанию. То есть здесь запрограммирован сейчас ключ на 64 символа, то есть 256 бит. И он программируется без проблем. Индикатор на дисплее, как видите, горит. Вот она, значок, если справа считать, после часов она находится слева, значок шифрования, то есть 64 символа. Но все по поводу управления. Сейчас еще продемонстрируем, сравним, как они работают станции на прием и как станции работают по модуляции. Сравним. Так, давайте будем демонстрировать сначала прием радиостанций. Передавать я буду с Hytera. Мощную громкость я ставлю полную. Сравниваем. Начало на Kirisan. Принимаем на Kirisan VP990 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, теперь принимать будем на Hytera. Громкость я тоже на полную ставлю. Принимаем. Принимаем на радиостанцию Hytera HP785 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Принимаем на Kirisan VP990 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Принимаем на радиостанцию Hytera HP785 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну и, соответственно, передачу вы тоже могли сравнить модуляцию. То есть я передавал сейчас с Kirisan, а сначала передавал с Hytera на Kirisan. Так, ну и давайте тогда сравним характеристики, еще измеренные в нашей лаборатории Hytera и Kirisan. Смотрите, по поводу чувствительности приемник в аналоговом режиме работает у Hytera лучше, минус 120 dBm мы получили, и минус 113 dBm мы получили на Kirisan. То есть у Hytera аналоговый приемник работает лучше. По поводу избирательности тоже в аналоге на 10 кГц отступив помехой от полезного несущего сигнала, мы получили избирательность на Hytera получше. Емкость батареи также больше, не проверяли мы ни на то и ни на другой, но повода сомневаться в принципе нет. По поводу потребления, 87 мА станция потребляет Hytera, в аналоговом режиме 90 мА потребляет Kirisan. Ну, то есть примерно похожие результаты мы получили, но из-за того, что емкость батареи больше у Hytera 25,3 часа, мы получили в цикле 5590. У Hytera это значение
у Кирисана это значение 20,5 часов. Антенна штатная у Хайтеры оказалась получше, 1,36 у нее минимальная КСВ на 446 МГц. У Кирисана же 1,71 на 436 750. По динамику здесь тоже значительная разница. В аналоговом режиме у Хайтеры громкость динамика 120 дБ, у Кирисана 110,2. И в цифровом режиме у Хайтеры вообще один из самых громких динамиков на портативной станции 124,7 дБ. У Кирисана 118,5. То есть Кирисан потише в любом случае и в аналоге, и в цифре. Так, ну что, давайте подведем тогда итоги. В принципе, вы видели все сами. Характеристики я тоже все перечислил. То есть, если нужно MPT-1327 транкинг, то в любом случае, конечно, Кирисан здесь остается фактически вне конкуренции на данный момент. У Хайтеры этой возможности нет. По поводу шифрования, да, здесь все-таки у Хайтеры преимущество. Есть автоматическое подавление шумов, дисплей здесь у Хайтеры получше, потребление получше. По характеристикам также она чуть лучше себя показала, то есть и по чувствительности, и по избирательности, да, ну и самое главное по громкости динамика также она существенно превосходит Кирисан. По влагозащите, в принципе, они одинаковые. По дизайну, естественно, тут решает каждый сам. Кому-то нравится такой дизайн, более строгий, кому-то более современный нравится дизайн, как у Хайтеры. Поэтому здесь тоже мы никаких советов давать не будем. Сами можете определить, что вам больше нравится. Все, тогда по поводу дальности связи, кстати, Хайтеры мы уже протестировали, ролик на канале есть, отработала она 6 точек, ну на 6 точке уже на самом пределе, то есть это было 3 километра 100 метров точка. Кирисан мы также проверим со временем, когда придет станция DP995. Это такая же модель, только без дисплея и клавиатуры. Мы вот эту пару тогда и протестируем на наших стандартных точках. Пока еще в конце декабря, по-моему, ожидается DP995, DP995, поэтому ждем. Дефицит как бы оборудования, поэтому тут приходится немножко разносить это все по времени. Так, все тогда, на этом закончим. Кому видео понравилось, ставьте лайк. Это Vivo Telecom. Всего вам доброго, до свидания.